Обыкновенный субботний день в семье пенсионеров не предвещал беды, но тут вдруг раздался телефонный звонок на городской номер. Голос сына напугал женщину. Он сообщил о том, что совершил ДТП со смертельным исходом. Разговор прервал мужской голос. «Буду вести следствие», — говорит. Я переспросила, как вас звать? Он, не торопясь, прямо таким тоном, спокойный, говорит: Наумов Сергей Николаевич. Я, рискуя своим званием, своей работой, сейчас вы сами знаете, как строго у нас полиция, но я буду защищать, буду вести следствие вашего сына. Да, Денис действительно совершил аварию, раздавил девушку насмерть. Я спрашиваю, где, в каком месте, где он совершил аварию. А он говорит: это теперь значения не имеет, давайте быстрее все решать надо. Прокуратура пока отъехала. Мне свидетелей надо подкупить, свидетелей не так уж много. Он сказал: моя работа будет стоить 250 тысяч. Но эти деньги сразу можно не платить, в течение 1,5 месяца сможете найти? Ну, конечно, какая же мама не найдет? Я в уме сразу прикинула, если кредит возьмем, то заплатим. Сейчас же просили срочно в течение получаса положить деньги через терминал на сотовый номер Билайна. Родители стали звонить сыну, его номер был недоступен. Каково же было их удивление, когда, позвонив снохе, они узнали, что сын дома и никакого ДТП нет. Тогда они поняли, что их пытались просто обмануть. Как мы выяснили, в следственном отделе в производстве находится 3 уголовных дела. Пострадавшие перечислили от 30 до 100 тысяч рублей. Возбужден в отношении неустановленных лиц по факту мошенничества, когда мошенники звонят на телефон потерпевшим, в основном пожилым женщинам, и поясняют, что их сын попал в автокатастрофу, и необходимо перечислить очень большую сумму денег для того, чтобы спасти вашего сына. Это очень сложное уголовное дело. Во-первых, приобрести сейчас в данный момент сим-карты, на которые затем перечисляют эти данные похищенные средства, очень легко. Обратись в любой ларек, например, даже в больших городах, в Магнитогорске, без паспортных данных им продают вот эти сим-карты. Соответственно, уже связь с ними уже теряется. Уже все уже установить невозможно. Также уже по данным установлено, что данные звонки происходят с мест лишения свободы. Кто конкретно, естественно, установить уже сложно. Будьте бдительны и не верьте сомнительным звонкам, особенно когда это касается денег. Гульсира Сабирова, Рамис Зиганшин для информационной программы.